Изголодался Касатик, да? Ну, ты поел в шапке? Привет. Молодец, молодец, привет. Как больше держал? Э -э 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 ну, смотря, какие, знаете ли. Mm. Ты знаешь, ну, вы знаете. Mm. Uh -huh. Сейчас... Я вижу, что вы, вы хотите стать симпатичным, типа элегантным, типа харизма. Я не знаю вообще. Молодец, что молодец. Типа молодец. Ну, общаться не, с людьми Конечно, харизма. серьезный человек, целый подполковник, а как ты думал? Да, типа они как людьми привет, как делают. Да, это, это, это когда человек в а не как у Да, да когда человек ученый, а не как усе, то он, bueno, э, раз, вознесясь над э, куполами Лаврской э, колокольни, и студово глядя на тех, что там внизу, маленькие-маленькие, как Миша, э, пардон, как Крисы, он, э, вознесясь над Лаврами, Лаврской колокольни, э, ну это же очень и очень, понимаешь? Потому что это же человек. А тот, который он, это он, он тоже человек, не вченый, но зачем же? Это же ведь очень и очень. Да. Да. Но нет. Да. Молодец. Занимаетесь спортом, да, конечно. Ну, конечно, конечно, литроболом. Вы в Санкт-Петербурге живете? Да, в город наркотики, герой, миллион, олигархи. Так это вы наркотиками накачали? Нет, протеин, белька. А, а откуда переехал в Санкт-Петербург? Аж страшно. Ну, из Сибирь-Африка. Из Северной Африки. Так вы к нам в Министерство обороны контракт приехали подписывать. Это ж я искал. Нет, же я вас откал. Получили я уже? Получили уже гражданство? Нет, нет, я не хочу. Почему? Вы не хотите в российской армии служить? Вы Россию не любите, да? Не армию, я не хочу жить просто, как получу диплом. То есть хотите использовать Россиюшку и слинять, Точно. и слинять. Такой люди надо остаться в мире, да. Такой люди. Правильно, беги, беги на самом деле, беги подальше да. из этой ужасной, а из этой ужасной все. страны, беги просто. Санкт-Петербург ну, не ужасно, но ну. страна ужасная, страна фашистская, понимаешь? Страна ужасная, коррупция. Коррупция, а негодяи. Нам президент, президент хуйло, представляешь? Ну, президент, я не знаю об ее. Ну, о, чистый бык, сейчас... чистый моль, чистая моль. Моль такая, бабочка крылышками, бэк, бэк, бэк. А за ней воробушек, шмык, шмык, Вы шмык, шмык. Путина, да? Путина. Ну, конечно, конечно, но он не, не Байден же. Путина он хитер, антигент. А как а команда, наша команда, с праздником, с праздником. С праздником Дим Победы с ну, праздником. Наша команда Россия все хорошо остался в мире. Самая богатая в мире. А потом телевизор. Выключи телевизор. Россия! Самая богатая в мире. Богатая в мире, а мир, правильно, правильно. А ты из Марокко бред, приехал бред. или из какой-то другой страны? Из Алжира. Из Алжира, это бывшая э, французская колония, да? Была. Была, А ты французский язык знаешь? Я полиглот. Сколько ты языков знаешь? Арабский родной, французский второй, английский третий, испанский. Ну, русский, я не могу сказать, что я говорю по-русски очень хорошо, но И... я хочу улучшить его. Я тебе честно скажу, ты говоришь по-русски лучше, чем многие русские. Серьезно? Да. Просто большинство что русских, потому что, что большинство русских язык, русских русский язык исключительно матерный, Я знают, знаю. только матерный. Да. Только московичи люди там давним давно в России. Ну да, ну да. А ты в каком городе сейчас? Живешь? Город Белгород на границе с Украиной. О, там как Сурс войну там. Да, да, ну, у меня друг он изучает как э, медицина. Там он сказал, что там на улице они как есть танки, есть самолеты, танки, да, все правильно. Охуенно там на улице. Вот не видишь, не вот, вот вот видишь, а я тебя похвалил. Сказал, что русский язык знаешь хорошо, а ты материться начал. Нет, просто так. Я скажу, что это негативное община. Ну, не хочу сказать, что. Ну, понятно. Ладно, езжай из страны, оно а ну, всем лучше будет. Тебе больше всего. Да. А то, Впрочем... затащат, а, а то затащат на войну, и уже тогда никогда не уедешь. Войну не войну. Я иностранец, я Это, это способы... пока, это пока. Ты же знаешь, что Блин, у нас. отношение к войну. Это пока ну, не далеко... виза. Это пока. А если тебе в туле гражданства обманным путем, а, а, это... а это легко... Нужба по контракту идет. Это фигня. Никакие контракты, никакие договора Российская Федерация никогда не соблюдала. Уж поверь, для нас это не новость. Мы обмануть... Лопуха, лаптя с удовольствием обманываем. Поэтому не верь давай, никогда. Лопуха. Никогда не верь русским. Никогда не верь русским. Еще тебе раздаю совет. Никогда не верь русским. У города герой есть свой герой. Санкт-Петербург. Понятно. Ну ладно, все, давай. давай. Слушай, да я уже да, ничего не понимаю, все, видишь? уже стало, стало скучно. Психология. Моя витальничка, русский академик Кадыров, говорит, хуже, чем молжерец, стоит соткив.